Вы спрашиваете меня о деньгах, но на самом деле вы спрашиваете о страхе. Большинство людей убеждены, что хотят богатства, однако их бессознательное стремится к безопасности, а не к расширению. Деньги – это не только средство обмена, это символ силы, свободы и видимости. А человек боится быть увиденным больше, чем боится быть бедным. В тени личности часто скрыта амбиция, желание превосходить, желание власти. Но если человек считает эти качества недостойными, он вытесняет их. И тогда он будет бессознательно разрушать всякую возможность стать богатым. Он будет откладывать решение, снижать цену своей работы, выбирать не тех партнеров и называть это обстоятельствами. До тех пор, пока он не осмелится признать, в нем есть сила, и именно этой силы он боится. Человек не избегает денег, он избегает встречи с самим собой.